Короче говоря, костер в 23:00. Вообще фокуса нет. Я-то вижу, все нормально. Фига себе, у тебя телефон, ты видел? Закрывка. Бимба. Я бы сказал бимба, а не бимба. Я не знаю, у меня почему-то ничего. Давай, свети. Берег есть, песок есть, речки нет. Чего? И что делать? Кабану хер переделал. Ага, и тебе не хворать. А, то есть ты Иннокентий? Снимай воду, снимай воду. Воду снимай. Товарищ телефон, снимай воду. Буль-буль. Фига, течения вообще нет. Все, здесь. Ну а если понравился видос, можно и лайк поставить.